Аминь. Евангелие от Иоанна, 4 глава. Господь, мы благодарим Тебя за Твое Слово сегодня. Мы так хотели послушать Тебя, мы так хотели поучиться у Тебя, у Твоих ног. Проговори нам, Господь, сегодня. Научи нас Твое Слово. И дай, чтобы это Слово стало действенным, живым. И чтобы это Слово стало спасающим для всех нас. Подними нас, Господь, посредством силы Твоего Слова. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал, я проповедую сегодня на теме, изменяя свой мир через дары Духа Святого. Изменяя свой мир или землю через дары Духа Святого. Мы, конечно, знаем, в этой церкви все должны знать, что такое дары Духа Святого. Вы знаете, что Бог есть сверхъестественный Бог. Поэтому мы верим в сверхъестественном Боге. И мы верим в Бога, который действует сверхъестественно через людей. Дары Духа Святого. Дух Святой – это то, ради или через чего Иисус Христос изменил весь свой мир. В Деянии апостолов, 10 глава, 38 глава, там написано, что Бог помазал Иисуса Христа Духом Святым и силою. Поэтому только Иисус Христос мог ходить повсюду, исцеляя и освобождая всех угнетенных дьяволом. То есть, следовательно, если бы Бог Отец не помазал Иисуса Духом Святым и силою, то ничего бы не было. Бог, Он сильный Бог, Он всевышний Бог. Но для того, чтобы мы стали сверхъестественными здесь на земле, мы нуждаемся в Его помазании. Помазание Духа Святого. Помазание Духа Святого. Это то, что делает нас сверхъестественными. Это то, что приводит нас из уровня естественного, нормального, на уровне сверхнормального, сверхъестественного, на уровне Божьего действия. Сила Духа Святого – это та невидимая сила, которая творит и меняет физический мир. В этой ситуации, которую мы читаем, мы будем читать Евангелие от Иоанна, 4 глава, вы увидите, как Иисус Христос через дары Духа Святого изменил весь мир. И благодаря этим Его действиям мы с вами уверовали в Иисуса сегодня. И благодаря этому мы здесь сидим сегодня. Иисус Христос однажды сказал фарисеям, Он говорит, даже если вы не верите моим словам, но верьте дела, которые я творю. Вы же видите чудеса, которые я творю. Нельзя же отрицать эти чудеса. Вот, если вы не верите, в конце концов, что я Сын Божий, но верьте дела. То есть дела, потому что Он был уверен, что дела, которые Он делал, которые Он творил, ни один человек не мог творить, и только Бог мог творить. Иисус нам сказал, дела, которые Он творил, что и мы сотворим также. Каждый верующий, Бог нелицеприятен, если мы будем серьезными, если мы будем искать Бога, если мы будем прагнуть, как желать, жаждать Его присутствия, и если мы заплатим за это цену, то мы убедимся, и это так легко. Бог начнет работать через нас. Когда мы будем говорить, эти слова будут подтверждены Богом. Когда мы появимся на любую сцену или любое место, духовная атмосфера будет меняться. Людям станет хорошо, только потому что мы присутствуем там. Куда бы мы ни пошли, Бог будет идти с нами, чтобы подтвердить, что мы Его посланники. Это потрясающая жизнь. И написано, это все доступно нам через ревность и любовь. Написано, ревнуйтесь о дарах Духа Святого. Ревнуйте о дарах Духа Святого. Ревнуйте об этом. Желайте знать силу сверхъестественную, силу Божию. А также любите людей. Написано, совершенствуйте в любви. Если мы ищем силу Духа Святого не ради себя, но ради того, чтобы помочь людям, ради того, чтобы поддерживать других людей, если это ради того, чтобы любить людей, вот тогда Он дает его нам. Мы ревнуем
потому что мы хотим помочь людям, мы любим Бога, мы хотим делать Его работу, тогда дары Духа Святого доступны нам. Вот в этой главе, Евангелие от Иоанна, 4 главы, такая была интересная ситуация, вы, наверное, знаете. Иисус разговаривал с женщиной-самарянкой, а Иисус был евреем. Они ненавидели друг друга в то время. И эта самарянка, она была настолько удивлена, что Иисус к нему, к ней, вернее, подошел. И она начала вообще упрекать его. А кто ты такой за еврей такой, что ты ко мне, самарянка, подошла? Вы же нас ненавидите. А Иисус, начал ей говорить, что, слушай, дай мне... Иисус завел с ней разговор. Потому что Иисус хотел ей помочь и рассказать ей о Боге. И чтобы она могла спастись. Но, к сожалению, она не открывалась. И когда, так, мне нужна какая-то девушка, кто-нибудь там может мне помочь иллюстрации. Вы можете сюда подойти? Я вас примером буду использовать. Как вам удобно. Так, вы, конечно, не самарянки, но как пример, хорошо? Вот, здесь Иисус потом говорит, 16 по 19 стихи. Иисус говорит ей, пойди, позови мужа своего и приди сюда. Женщина сказала в ответ, у меня нет мужа. Иисус говорит ей, правду ты сказала, что у тебя нет мужа, ибо у тебя было 5 мужей, и тот, которого не имеешь, не муж тебе. Это справедливо ты сказала. Женщина говорит ему, Господи, вижу, что ты пророк. Короче, что было там, что случилось? Давайте сюда, наверное, чтобы нас видели. Вот, да, как бы вы самарянку, вы лицо ко мне. И Иисус говорит ей, вот, давай я тебе дам воду. То есть Иисус хотел ее евангелизировать. И не получилось. Потому что она видела, что он еврей. Они не воспринимают друг друга. И она не открывалась. И тут Иисус сделал что-то уникальное, которое мы с вами должны уметь делать. Иисус перешел естественного разговора, то есть с уровня человеческого, как бы естественного измерения, Иисус переключился в сферу сверхъестественного, другую волну. Я хочу вам сказать, что мы с вами, как верующие, мы способны также так жить. Точно так же, как любая, допустим, женщина. Вы замужем, нет? Когда вы дома, вы как домохозяйка, правда? Вы домохозяйка, дети бегают, муж. И женщина хочет быть женщиной дома. Но когда вы на работе, уже более строго, да? Работа и все. Потому что это работа. А когда вы сюда приходите в церковь, вы уже настроите себя на присутствие Божье, правда? То есть хотя мы один человек, но мы способны настраивать себя на любую волну, которая соответствует той действительности, в которой мы находимся. Точно так же с Иисусом. Но кроме вот этих естественных волны, мужа, или жены, или дома, или хозяйки, или на работе, еще есть одно измерение, которое доступно нам. Это измерение Духа Святого. Мы можем перестроить себя на уровне или на волну Духа, на волну Бога. То есть, точно так же, как вы, допустим, можете на работе уже быть как строгий работник, а дома более расслабленная мама. Точно так же можно, когда речь идет о духовных вещах, когда ты чувствуешь, что ситуация ни ум не поможет, ни интеллект не поможет, ничего не поможет. Точно как мы в церковь приходим и сосредоточиваем внимание на Бога, и уже отключаемся от естественных вещей, таким же образом можно делать, когда речь идет о Боге. О чем речь идет, друзья? Слушайте сюда. Дело в том, что духовный мир, это как приемник. Нужно уметь настроивать его. Приемник. Допустим, когда мы имеем радио или приемник, если мы его включим, возможно, мы поймем какую-то волну. Или если мы будем крутить, мы можем настраивать на любую волну, которую мы хотим.
Вону Рокса, радио Рокса, или какой-то еще есть там. Да. Но разные есть. Так и человек. Когда Иисус пытался на одном волне разговаривать с ней, на интеллектуальном волне, она его как бы была закрыта. Иисус пытался также на уровне человеческого, как бы подойти к ней. Не получилось. И вы знаете, что Иисус сделал? Иисус переключился на более высокую волну духа. Братья и сестры, тогда, когда люди вокруг вас, родственники, друзья, на работе, когда они пробуют все возможности, чтобы решать какие-то вопросы, и не получается у них. На уровне ума, на уровне разума, на уровне человеческого. Знайте всегда, братья и сестры, что нам, как верующим, еще доступен еще один уровень. И это уровень духа. Когда все не получается, когда уже все закрыто вроде бы, есть еще доступен для нас сила Духа Святого. Дух Святой всегда рядом с нами. И проблема, почему мы его не знаем, как эксплуатировать, потому что мы часто не знаем, как переключиться с одной волны на другой. Мы привыкли жить по-человечески. Мы привыкли решать проблемы своим разумом. Поэтому, когда мы уже сталкиваемся с стеною, мы уже напираемся, не знаем, что делать, начинаем раздражаться. Это потому, что мы не привыкли переключаться или перешагнуть. И, короче, что Иисус сделал? Когда она была закрыта так, Иисус примерно сделал что-то подобное. Что, Господи, дай мне что-нибудь, открой мне глаза духовные, дай мне видеть. Или подскажи мне что-нибудь от ней. Что-то, дай мне слово, чтобы я имел какую-то засыпку, чтобы я имел какую-то тайну о ней, чтобы она могла начать слушать меня. Конечно, Иисус так не говорил. Здесь не написано, что так говорит. И я тоже раньше так говорил, когда у меня такие ситуации, я начинаю внутри себя, я знаю, что Дух Святой со мной. Я переключаюсь, как бы на присутствие Духа. Это важно нам, это важный элемент. Умение переключаться в нужное время. Я переключаюсь на Духа Святого. И я вижу, что Он здесь. И я начинаю просить у Него: Господи, Ты здесь. Скажи мне что-нибудь. Открой мне глаза. Дай мне что-то понять. Или дай мне ответ. Раньше я вот так тоже молился. Но вот сейчас я уже вот так не молюсь. Потому что я настолько уже, привык с Духом Святым так ходить. Я настолько с Ним хожу близко уже каждый раз, что когда у меня какие-то тупик, я уже не молюсь так. Автоматически я уже знаю, как вот эту волну мы переключаем. Так я переключаюсь из просто сандеи, или из просто человека, или из просто интеллекта, уже переключаюсь на другое измерение. И вдруг Бог может начинать мне открывать некоторые вещи и решать их. Вот, Иисус, конечно, так не просил, Он переключался, потому что как Иисус, никто не может быть так духовным. Иисус был довольно духовным. И сразу Иисус говорит: слушай, женщина, ты не хотела мне ответить, но слушай сюда. Иди позови твоего мужа. Она говорит: а у меня мужа нет. Он говорит: правильно. Конечно, у тебя мужа нет. Потому что ты уже была 5 раз разведена. А вот тот, с кем ты живешь сейчас, даже у тебя не муж. Значит, она сожительствовала с ним. И она раньше только что назвала его иудеи, которые нас не любят. Но после того, как Иисус открыл ей тайны ее жизни, она упала перед ним на ногах и говорит: слушай, я поняла, наверное, ты пророк. Слушайте, что Бог хочет нам говорить этим? Бог хочет нам сказать, что мы, христиане, не должны иметь невозможной ситуации, если только знаем, как ходить с Духом Святым и как упражняться в дарах Духа Святого. Что это было? Откуда у Иисуса такой информации? Она подтвердила: да, я была замужем, Петр, да, все правильно. Откуда у Иисуса эта информация? Кто знает? От Бога, конечно, от Бога. Но это называется проявление или действие дара Духа Святого. Чтобы вы знали. Есть 9 даров Духа Святого. Кто крещен здесь Духом Святым? Мы говорим на иных языках, когда человек
покаялся, искренне ищет Бога, в святости живет, мы крестимся Духом Святым. А потом за это еще есть другой шаг. Уровень, когда мы начинаем получать от Него сверхъестественные дарования. Вот то, что у Иисуса было, что Он это говорил, это называется дар слова знания. Это было слово знания. Это то, что у меня тоже есть. Допустим, однажды мы... слово знание, это когда Бог тебе открывает что-то из прошлой жизни кого-то или из настоящей. Когда человек сверхъестественно информации, которой он не владел, то, что он не мог знать, никак не мог знать, а информация это поступает к нему из-за того, что, из прошлой или из настоящей жизни человека, это называется слово знание. А вот, когда наоборот, из будущего, Бог дает мне знать, что у вас будет через какое-то время, это может быть дар пророчество, но это больше всего слово мудрости. И есть такие вот 9 даров Духа Святого. И она не только покаялась, посмотрите ниже, в этой 4 главе Иоанна, 39 по 41 стихи. 39 по 41 стихи. И многие самаряне из города того уверовали в него по слову женщины, свидетельствовавшей, что он сказал ей все, что она сделала. И потому, когда пришли к нему самаряне, то просили его побыть у них. И он пробыл там 2 дня. И еще большее число уверовали по его слову. Представьте себе, весь город покаялся и уверовал в Иисуса только благодаря действию Святого Духа. Из-за того, что Иисус сверхъестественно раскрыл проблему этой женщины, эта женщина не только сама отдала жизнь Богу, но она пошла по городу, рассказывала о том, что, слушайте, какой-то мужчина появился в нашем краю. И они всех захотели с ней поговорить или увидеть ее, его, вернее. Иисус, они все прибежали к Иисусу, Иисус рассказал им о Боге, и многие еще уверовали. Что это такое? Иисус Христос изменяет мир свой, покоряет свою землю, только благодаря одно качество – даре Духа Святого. Братья и сестры, бизнесмены, братья и сестры, которые работают на рынке, братья и сестры, студенты, я хочу вам сказать, что это реально для нас с вами сегодня. Через дары Духа Святого ты можешь покорить тот мир, который Господь тебе оставишь. Это реально. Спасибо вам, ваша сестричка. Вот, однажды я в Англии встретился с одним бизнесменом. Он был обыкновенный парикмахер. Но он уже, когда я уже его видел, он уже был не парикмахер, он уже был... есть такой, я забыл, как называется, те, которые в Америке знаю. Есть сети такие парикмахерские по Америке. 3000 отделений у него есть. И он уже стал миллионером. Он американец, но он был со мной. Я проповедовал в Англии, и он был спикером. Один из тоже спикером, как на бизнес, он проповедовал. И он говорит, я был обыкновенным парикмахером. Я говорю, как вы могли быть, я еще не слышал такое, что парикмахер будет стать миллионером. А он говорит, очень просто. Он говорит, я тоже не думал, что это возможно. Но он говорит, но когда начал свой бизнес, моя жена начала ходить в церковь. И она начала мне говорить какие-то вещи, а я ее не слышал постоянно. И говорит, но когда то, что она начала говорить, начала сбиваться, она, допустим, говорит, у меня такой сон был или что-то, и Бог говорит, не подпиши этот контракт, или не иди на эту сделку. Он говорит, я постоянно говорю, нет, у меня все уже рассчитано, ты что? Он говорит, когда я прогорел много раз вот так, он говорит, я понял, что, наверное, жена кое-что знает, что я не знаю. А мужчина же, это большое признание для мужчины. Он говорит, короче, я пошел с ней в церковь. Когда я пошел в церковь, я понял, что действительно Бог есть. И Бог делает чудеса. И Бог все знает. Если Бог все знает, значит, надо с ним сотрудничать в своем бизнесе, говорит. И говорит, но он говорит, у меня не так хорошо получается, как с женой.
Она имеет интуицию, получает информацию от Бога. И он говорит, я сделаю это как принцип. Я показался перед женой, что я ее не слышал. И я говорю, слушай, с этого времени ты будешь со мной ходить на всякие сделки и бизнес-переговоры. И берет ее и говорит, а что ты чувствуешь? И она рассказывает, я чувствую, и говорит, все, когда она говорит, не сделай это, не подпиши это, или нет, он говорит, Бог меня так спасал от много неприятностей. А он говорит, все время, когда она говорила, вот это есть именно то, он говорит, я это подписывал. Когда все говорят, не получится, все плохо. Когда я это делал, говорит, все получилось. И стал миллионером. У него 3000 сетей парикмахеров чешских по Америке. Это чудеса. Потому что через общение с Духом Святым и через того, что люди умели слышать голос Духа Святого. То есть, давайте я вам дам список этих всех даров Духа Святого. Кто знает? 1 Коринфянам, 12 глава. 1 Коринфянам, 12 глава. То, что Иисус, допустим, сделал здесь, это всего лишь одно проявление даров Духа Святого. Но есть еще 9 даров Духа Святого. 7 стиха, давайте будем читать. 1 Коринфянам, 12 глава, 7 стиха. Но каждому дается проявление Духа на пользу. Давайте мы скажем, каждому дается проявление Духа на пользу. Да. Заметьте себе, написано, каждому дается. То есть, если мы верующие, если мы знаем Бога, нам доступно дары Духа Святого. Нам доступны они. То есть, каждому дается. Если мы будем ревновать по нему, если мы будем захотеть принести людям пользу, потому что написано на пользу Бог дает. Если вы хотите людям принести пользу, помочь людям, Бог видит ваше сердце, Бога нельзя обманывать. Если это на пользу людям, если по любви к Богу, Бог дает нам. 8 стих. Одному дается с Духом слово мудрости. Первый дар Духа Святого, это напишите, это слово мудрости. Другому слово знания. Второе это какой? Слово знания. Напишите дальше. Иному вера. Третий дар Духа Святого это вера. Тем же Духом. Иному дары исцеления. Четвертый это какой? Дары исцеления. Следующее, 10 стих. Иному чудотворение. Следующее это какой? Чудотворение. Иному пророчество. То есть пишите себе. Иному различение духов. 8. Иному разные языки. И 9. Иному истолкование языков. То есть 9 даров Духа Святого. Сверхъестественные. Что, как они проявляются? Что такое, допустим, дар мудрости? Я вам уже сказал. Слово мудрости. Почему именно слово? А потому что у Бога мудрости хватает на весь мир. Но когда Он открывает нам фрагменты, какие-то случаи, это как бы Он просто дает нам слово, одно слово о конкретной ситуации. Мы не можем иметь дар мудрости, чтобы все знать, как Бог. Поэтому Он открывает нам. Это сверхъестественно, когда Дух Святой, ты чувствуешь, что на тебе находится что-то. Этот Дух Святой прикасается к тебе, и ты начинаешь знать то, что в естественном мире ты не мог бы знать. Это нужно бизнесменам, это нужно домохозяйкам, это нужно мужьям, это нужно всем нам. Но для этого нужно ходить с Духом Святым, нужно дружить с Ним. Нужно уметь слышать Духа Святого, не ушами, а духовным сердцем, внутренним голосом, надо с внутренним ухом. Вот это когда Он открывает нам будущее, это слово знания, слово мудрости. Слово знания, я уже сказал, когда Он прошлое и настоящее. Следующий дар, это дар веры. Что такое вера? Это когда сверхъестественным путем ты можешь просто довериться Богу и верить, что возможно то, что невозможно. Допустим, когда я начал молиться, чтобы Бог, я начал ревновать, чтобы Бог мне дал эти дары Духа Святого, я начал молиться очень сильно. Однажды я получил такой, у меня сон такой был, что я получил письмо, и когда я открыл это письмо, конверт, оттуда выходят такие письма. И я думал его вытащить. Когда я вытащил одно, оттуда начала, там написано было вера. И оттуда начала другие идти.
insieme a Pacrelas, pastele, вера, я понял, что Бог мне дал дух веры. И когда некоторые ситуации, это меня спасало много раз. Многие ситуации в моей жизни, почти все ситуации после уверования, все люди говорят, что невозможно. А Бог мне дает веровать ему, что возможно. Допустим, когда мы начали эту церковь, я начал всем говорить, у нас будет 1000-я церковь. Люди говорят, хороший человек. То это невозможно. Допустим, сейчас на Западе, Западной Европе, люди говорят, люди не идут в церковь. А я езжу. В Берлине был в прошлый раз, да? По 10 000 человек. По 15 000 человек. В Швеции, на севере, где мало людей, по 3-5 000 человек. Это я езжу просто так. Они газеты пишут, я привез с собой, пишут все такие вещи. Потому что возможно все с Богом. И когда мы верим Богу, все возможно также верующим. Но можно просить у Бога, чтобы Он дал нам дары. И Он сам по Его усмотрению дает нам. Но все 9 это доступны всем нам. Всем нам доступны эти 9 дары. Вот следующее. Как работает дар исцеления. Дары исцеления написано. Но вы это знаете, потому что здесь у нас в церкви постоянно исцеление происходит. Но они все могут быть у нас. У каждого верующего может быть эти дары. Исцеление и веры. Следующее. Дары чудотворения. Чудо. Разные чудеса. То, что в голову не приходит людям. Но это возможно. То, что невозможно. Поэтому Бог дает эти дары. Пророчество. Различение духов. Иные языки. Истолкование языков. Все эти дары, они реальны. И они дают нам, эти дары Бог дает нам, чтобы ими мы покоряли наши. Мы покоряли свой мир. И те территории, которые Он нам дает. Братья и сестры, если вы хотите, чтобы Бог вам дал сверхъестественную Его силу и Его дары, Бог будет проверять вас. Он проверит вас на то, насколько вы серьезны действительно изменить мир для Него. Насколько ваше желание искреннее, чтобы изменить мир для Него. И насколько искренне ваше, то, что вы говорите, что вы любите людей. Нужно любить людей. Не из-за того, что они есть. Или из-за того, что они вам сделают. Просто любить людей так, чтобы Бог был убежден, что вы искренне любите людей. А потом нужно, чтобы вы захотели это все делать ради Бога, чтобы прославилось Его имя. И тогда вы увидите, что Бог начнет делать такие вещи через вас, что вы будете удивлены. Допустим, слово знания, слово мудрости. Иногда я записывал передачу по телевизору на 2 недели заранее, на месяц заранее, на 3 недели заранее. И Бог открывает, представляете, что Бог делает? Кто будет смотреть передачу через 2 недели или через месяц. И я говорю, слово мудрости, и люди действительно эти бывают в Киеве в это время. Включают телевизор в это время. Получают это слово и получают исцеление. Есть ли такие люди вообще в зале, которые через телевизор получили исцеление? Есть ли? Помогите мне рукой. Видите, да? Именно вам было сказано, что вот этот человек имеет такие проблемы. Откуда я мог знать? Конечно, не мог знать. Но есть дары Духа Святого. Дух Святой все знает. Бог все знает. Поэтому Бог все так содействует. Если мы с Ним ходим, Он все дает. А то, что слово знание, это то, что я каждый день. Я здесь сижу на сцене. Некоторые люди думают, что просто пастор Сандей просто догадывается или что-то фантазирует. Если бы он фантазировал, не подтвердилось бы эти вещи. То есть это все реально. Однажды, когда я был в Канаде, я проповедовал, и в субботу у нас было свободно, чтобы гулять по парку. И я им говорю, чего вы людям не рассказываете? Они такие скромные, верующие. Я говорю, чего вы им не рассказываете на улице о Боге? И они говорят, потому что многие верующие рассказывают о Боге, а потом живут двойную жизнь. И эти неверующие, они чувствуют это, что вы говорите, вы христиане, а на самом деле вы живете по-другому. Я говорю, это все равно не причина, чтобы людям не рассказывать. Они говорят, что нет, вы фанаты, вы лицемеры, вы не живете потому, что вы говорите.
Я говорю, все равно это не причина, чтобы не рассказывать людям. Короче, пока я с ними выяснял отношения, как бы спорил, что надо евангелизировать. Они говорят, не, надо работать, пока ты работаешь, ты показываешь свой образ жизни, они видят, что ты порядочный, тогда попросят у тебя, куда ты ходишь, потом поведешь. Я говорю, это 20 лет пройдет. Пока сами, до них сами дойдешь, что надо им просить. И я говорю, слушай, но у меня не было приглашения или куда пригласить, газеты, ничего. Но Бог мне помог. Пока мы так разговаривали, а вы знаете, как эти американцы, они свободные. Там впереди нас были некоторые стояли. И мы шли рядом, мы проходили рядом. И они спросили нас, останавливали нас. Они говорят, эй, молодые люди, здравствуйте. Мы говорим, здравствуйте. Говорят, вот, у нас фотоаппарат, дайте, возьмите фотоаппарат, фотографируйте нас. Они нас просят, чтобы мы их фотографировали. Я говорю, ну, слава Богу, я нашел время, моменты. И я, конечно, сфотографировал их. А потом, я говорю, когда я уже возвращал им фотоаппарат, я говорю, слушайте, я проповедник, я пастор. И я вижу, я хочу знать, вы спасены вообще или нет, вы идете на небо. А они мне говорят, ой, у нас к нам приехали родственники из какой-то город, мы спешим сейчас нам некогда извинить. Меня посылают культурно вот так. Я говорю, ну, Господи, что делать? А я же хотел, ну, мне вообще это горит внутри. Я не могу говорить с человеком 5 минут, чтобы я Бога ему не рассказывал. Потому что я-то знаю, что человек это идет в ад. И он встретится со мной, не получит шанс, это самоубийство. Это то же самое, что я знаю, как его спасти. И я его оставил. Нет, я не могу, я должен поделиться с ним. И я говорю, Господи, ну помоги же, что-то. Извините, сейчас Дух Святой меня перебивает. Прямо сейчас у кого-то есть опухоль, рак правой груди. Утром было на левой. Но вы положите руку, пожалуйста, на себя. Господь сейчас мне открывает это. Он сейчас вас исцелит. Положите, если у вас опухоль правой груди, ложите руку и вторую руку Господу. Хочу помолиться за вас. Где? Правой груди. Да. Именем Иисуса. Мы запрещаем эту опухоль. Повелеваем именем Иисуса рассосаться. Будьте исцелены и здоровы, сестричка. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Короче, и они меня вот так посылают, они говорят, мы спешим. И тут Дух Святой мне вот как сейчас тут же говорит, вот этот, их было 3, говорит, вот это молодой человек, который там, ну не молодой, уже пожилой, вот это человек, ему 50 лет. Вот скажи ему, что, сколько, 16 лет? 16 лет тому назад он попал в аварию, и у него была разбита чашку колена. Из-за этого он делал операцию, нисколько он не мог ходить нормально. 16 лет. Я говорю, эй, молодой человек, хорошо, я знаю, что вы спешите, но послушайте, мне только что Бог говорит, я верующий, что в 16 лет назад вы попали в аварию. Он говорит, ну. Он позвал всех родственников. Что? Скажите еще раз. Я ему говорю еще раз. Он говорит, короче, уже никуда не спешать. Потому что дарит Духа Святого. Он еще другие позвали еще. Мы еще там. Дарит Духа Святого для того, чтобы что? Чтобы покорить народов сердца. Ничего, и никто не может противостоять Евангелию и противостоять и Слову Божьему, если тот проповедник или верующий, кто несет Слово Божье, если он действительно наполнен Духом Святым, если он действительно знает, как ходить с Богом, если он имеет дары Духа Святого, дары Духа Святого, оно покоряет под собой, под ноги Иисуса любое сердце, дары Духа Святого закрушит любое твердыне, и дары Духа Святого покорит любую землю для Бога. И оно нужно нам везде. Чтобы у нас были лучшие семьи, нужны нам дары Духа Святого. Чтобы у нас были хорошие отношения на работе, чтобы иметь успех в бизнесе, нужны дары Духа Святого. Но для этого надо быть более серьезным с Богом. Потому что 2 вещи мешают проявлению Духа. Бог говорит все время. Но почему мы не слушаем? Только из-за того, что, во-первых, плоть мешает. У нас, мы живем плоской жизнью, и
плоскими размышлениями не до Бога, короче. Мы иногда только прибегаем, что есть плоть ведет нас, главенствует над нами. Поэтому мы постимся, поэтому мы молимся, чтобы плоть отошла на второй план, и чтобы больше Бог проявился. И второе, что мешает нам слышать и ходить в дара Духа Святого, это наш интеллект. Потому что иногда, когда Бог начинает говорить тебе, что делай то, ты начинаешь, либо я с ума сошел, либо что-то со мной не в порядке. Мы любим быть в контроле, мы любим контролировать все своим умом. А Бог, Он выше ума намного, Он выше нашего интеллекта, Он знает больше. Допустим, я однажды проповедовал в студии, неверующие операторы и режиссеры, и Бог мне говорит, и я вижу картину в духе, не физически вот так, а вижу в духе. Я вижу женщину, 39 лет. Я почему-то знал, что 39 лет. Лежит рак. Я почему-то узнал, просто знаю, что 7 месяцев лежит. И вдруг я вижу дверь открыта. Я вижу большая комната, она лежит. И вдруг муж входит, лысоватый чуть-чуть, и приносит чай в руках. Я все это, я вижу, в глаза я вижу режиссера стоит, и оператора камеру стоит. А внутри вот все это описывается передо мной. И я говорю это все сразу, автоматически. Что вот кто-то там лежит, вам 39 лет, у вас такой-то рак, и вы, вот ваш сейчас муж, она не хотела, либо не поняла, либо болела. Я говорю, вот сейчас, прямо сейчас ваш муж входит с чаем в руках. Я говорю, что? Чашка упала, это же она, говорит. И я же говорю еще обои, которые там были. Они говорят, и теперь прибежали в церковь. Это не сейчас, это было 6 лет тому назад. И теперь эта женщина не умерла, встала с постели после 7 месяцев этой самой болезни. И теперь сама пастором в Киевской области. Дар Духа Святого не только позволит тебе покорить твой мир и сделать невозможное возможным, но она даже даст тебе простор, о котором ты не мог мечтать. Помните Деяния апостолов, 8 глава? Филипп получил слово идти туда, с 5 по 8 стихи. Благодаря дарам Духа Святого он привел весь город Самарии к коленам перед Господом. Все на ушах были, и написано, была большая радость в конце концов в этом городе, потому что исцелялись больные, бесноватые освободились и так далее. Дарить Духа Святого, это то, о чем мы должны ревновать. И в этом месяце мы будем говорить все, мы будем учить вас, как получить дарить Духа Святого, как ходить в дарах Духа Святого. Этот весь месяц для этого, вот, особенно в домашней группе. Домашние группы – это место хождения в дарах Духа Святого. Так что если у вас нет домашней группы, или если вы лидер домашней группы, и вы еще не знаете, как ходить в эти дары Духа Святого, рекомендую вам мою книгу «Личность Святого Духа», как слышать голос Бога, и Иисус, которого ты не познал. Потому что если вы лидер, прежде чем преподнести другим, вам самим надо знать. Поэтому рекомендую вам читать эти книги, и это поможет вам другим потом помочь ходить в дары Духа Святого. Мы не должны жить просто естественной, посредственной жизнью, как украинцы. Наша жизнь должна быть сверхъестественной с помощью Бога, которого мы уверовали. Он живой Бог, Он не мертвый Бог, Он сильный Бог, Его сила доступна нам также. Давайте научимся подключаться к этой силе Его, и она поможет нам вести. У кого-то тоже проблема в горле, и, наверное, будут хотят вам делать операцию. Положите руку. Именем Иисуса мы проклинаем эту проблему. Мы постановляем убраться прочь и вон. Я постановляю, чтобы горло полностью исцелилось. И чтобы эта опухоль с горла сошла. Именем Иисуса Христа. Давайте помолимся, церковь. И попросим, чтобы реальность Бога проявилась через нас. Чтобы Дух Святой оживил и оживотворил в нас эти все Его дары. Давайте будем ревновать о дарах духовных. Давайте будем ревновать сегодня.